Еще ни один человек в мире не обогатился рассуждениями, а только встречей с реальностью, правдой, добром и красотой. И по сути дела, Пасха ⁇ это для нас встреча. Встреча с Богом в той подлинной реальности, реальности мира Божьего, которая современному человеку, живущему в суете, известна очень мало. Не с реальностью мира, который возле лежит, как говорит Евангелие, а с реальностью мира в его первоначальном божественном замысле. Вот того самого мира, о котором сказано в Священном Писании, что посмотрел на Бог свое творение и увидел, что это хорошо и хорошо весьма. Главная составляющая Пасхи – это радость. Причем радость не какая-то эмоциональная, не какая-то формальная радость. Радость, прежде всего, переживание воскресения Христа. Ведь известно, что церковное восприятие праздников – это не воспоминание какого-то события, это не празднование в честь чего-то, что было когда-то очень давно. Это переживание. Это переживание события так, как будто бы оно происходило здесь, сегодня и сейчас, во всей полноте, так, как будто бы оно происходило только один раз и все. И поэтому всякую Пасху мы переживаем. Всякий раз Христос рождается и воскресает в церкви, всякий раз Христос воскресает в сердце человека. И вот это самый главный, самый важный момент, который надо понимать. Тогда, когда мы о Пасхе говорим, тогда, когда мы на Пасху приходим в храм. Время сейчас, конечно, нелегкое, и каждый в храм придет с какой-то своей нуждой, с какой-то своей бедой, потому что каждый человек как-то реагирует на то, что сегодня происходит в целом в мире, в стране или хотя бы вот на уровне семьи, на уровне города. Важно в ритм церковной жизни входить заранее, например, в начале Страстной недели. Это уникальная неделя, богослужения такие, как на Страстной неделе, не совершаются больше никогда. Именно этим она уникальна. Это время, когда церковь начинает переживать все те события, которые предшествовали в воскресенье. Известно, что без голгов и нет. Именно поэтому, с самого начала, войдя в ритм переживания страстей Христовых, человек потом в едином порыве с церковью встречает воскресенье Христова, радуясь ему. Даже вот на уровне пищи, на уровне стола, на уровне трапезы и разговения, все равно мы стараемся пережить праздник по церковному. То есть сначала это посвящается Богу, сначала это благословляется церковью, и только потом, опять-таки, с мыслью о Боге, с мыслью о радости Пасхи, с мыслью о благодеяниях Божьих и о том, что это тоже от руки Божьей нам дано, мы это вкушаем. Поздравляю телезрителей с наступающим праздником, с наступающей Пасхой. Но поскольку это приветствие актуально всегда, в любой момент года, то, конечно же, Христос воскрес.